Добрый день, дорогие друзья! Следующая у нас сказка про петуха да собаку. Жил старичок со старухой, и жили они в большой бедности. Всех животных у них было, только что петух да собака. Да и тех они плохо кормили. Вот собака и говорит петуху: «Давай, брат Петька, пойдем в лес. Здесь нам житье плохое». «Уйдем», — говорит петух, — «хуже не будет». И пошли они. Вот и пошли они, куда глаза глядят. Пробрались целый день. Стало смеркаться, пора на ночлег приставать. Сошли они с дороги в лес и выбрали большое дуплистое дерево. Петух летел на сук, а собака залезла в дупло и заснули. Утром, только что заря стала заниматься, петух и закричал: «Ку-ка-ре-ку!» Услыхала петуха лиса. Захотелось ей петушиного мяса полакомиться. Вот она подошла к дереву и стала петуха расхваливать. «Вот петух так петух! Такой птицы я никогда не видывала. И перышки-то какие красивые, и гребень-то какой красивый, и голосок-то какой звонкий. Слети ко мне, красавчик!» Видите, у нас хитрая лисичка опять решила обмануть петушка на этот раз, да? Всегда кого-нибудь да обманывает. А собачка-то уже проснулась, глаз открыла, смотрите. И уже смотрит, что же будет дальше. «А за каким делом?» – спрашивает петух. «Пойдем ко мне в гости. У меня сегодня новоселье. И про тебя много горошку припасено». «Хорошо», – говорит петух, – «только мне одному идти никак нельзя. Со мной товарищ». «Вот какое счастье привалило», – подумала лиса. «Вместо одного петуха будет два». «Где же твой товарищ?» – спрашивает она. «Я и его в гости позову». «Там, в дупле ночует», – ответил петух. Лиса кинулась в дупло, а собака ее за морду цап поймала и разорвала лису. Вот видите, как защитила собака бедного петушка. А так бы съела лиса его, и все. Всего вам доброго! Подписывайтесь на канал и ставьте большой палец.